Огонь настоящий и в камере Данияра. Сейчас можно пройти. Да. А там у вас прям как будто бы нотки какие-то. Или это огонечки так выглядят. Ага. Огоньки. Ух ты. Ой, красиво, конечно, это невероятно. Красиво притягивает взгляд. И украшения, и огонь. Притягивает взгляд, конечно. Эти игрушки чудесные. Матрешки. Папарацци, желтая пресса. Этот городок. Классно. Игрушечные домики. Вау. Теперь я знаю, спасибо вам за этот момент обучения. Теперь я знаю, как быстро сделать, чтобы была резкость. Домики. Малюсенькие такие. Городок такой прекрасный. Угу. Даниэр, а почему так происходит, что я нажимаю пальчиком, и оно сразу становится резким? Потому что я ее встряхиваю камеру, как бы, и она начинает снимать с другим разрешением. Она это контрастная система контрастного автофокуса. То есть он берет ту зону, на которую вы указываете. И именно в любом месте, где бы я не крикнула, да? Ну, супер. вы можете, например, вот так встать. В экране будет вот этот шар и тот шар. Вы будете на этот шар кликать. Ага. Например, надо, чтобы эти все шары попали. Вот, например, этот шар и тот. Сейчас я сделаю меньше тогда, да? Угу. Этот. И вот я на него кликаю, да? Да. А если на это, то тогда надо сюда кликать? Да. Я его вижу? Нет, вы дальний шар не захватили. Чуть-чуть. Вы к этому шару ближе вставайте. Ну, в телефоне вообще глубина резкости другая, поэтому он может и тот, и тот. Сейчас не ну вижу. Вот так держите. Вот, например, мы возьмем, допустим, сейчас на... А, нет, я что-то нажал. На паузу.